на берегу Оболонского залива, недалеко, кстати, от вот этого монструозного сооружения сталинского туннеля под Днепром, вот это бетонное строение, напоминающее всплывшую подводную лодку, точнее секцию, это и есть выход из этого туннеля. На берегу Оболонского залива открыли торжественно новый парк, который называется Наталка, если я не путаю. Это было такое диковатое место, но одно из моих самых любимых в Киеве, еще и до открытия здесь парка. Ну а теперь оно вообще очаровательно преобразилось. Меня тянет сюда практически каждый день, особенно вот на эту спортивную площадку, сделать несколько упражнений. А рядом с ней небольшое футбольное поле с искусственным покрытием. Вот, собственно, информация о парке. Дальше немножко. Парк Наталка. Мы находимся вот здесь, в самом начале парка. Вот спортивная площадка. И настоящим украшением парка, можно сказать, архитектурным шедевром являются три вот этих беседки. Эта зона отличается тем, что здесь есть растительность и кое-какая почва плодородная была поверх песка. Землицы здесь завезли. Вот. А деревья, по-моему, еще не высаживали. Здесь их пока хватает, но я думаю, скоро подсадят еще. Уж больно место красивое. Сейчас мы быстро проедемся. Московский мост здесь рядом. Пока он скрыт от нас кронами деревьев. Можно тут немножко так посмотреть в просветы, пролет и циркуль моста, главную опору. Чудесная сегодня погода, ни жарко, ни прохладно, ни может ветрено. Вот спортивная площадка, футбольное поле. Вот, собственно, главный зеленый массив парка. Вот этот шедевр, беседка. Чувствуешь себя словно на берегу моря. Я не был на торжественном открытии, но в тот день все-таки был в парке, только поздно вечером. Вот еще одна беседка. Ну разве не шедевр? Особенно приятно то, что на высоте столько много открытого пространства, никакой тесноты. И здесь уже успел заправиться дождя. Баски помоста еще кое-где сохранились. По-моему, здесь их вдоль берега уже разрушали. Кстати, место красивое.
Здесь весной я снимал лебедей. Целая стая летела, кормила здесь подаянием зевак. Вон Московский мост. Вот недалеко и третья беседка. Приятно, пока здесь все чисто, опрятно. Не изображено разными граффити. Дорожки свежевымощены. Тут, конечно, чувство наизны играет свою роль, но я бы на нынешнее свое состояние отдал бы этому парку пальму первенства в Киеве. Мне Мариинский так не нравится, как этот. Хотя тут центральный парк. Собачки. Сейчас мы попробуем вскарабкаться по вот этому откосу. В этом году у меня получается. Дружбы народов на той стороне реки.